У меня есть щели. У меня есть щели между зубами. Люди предлагали мне это исправить, но мне нравятся мои щели. Мой отец говорил: «Сынок, да у тебя зубы с воздушным охлаждением». Щели — это открытость, новые возможности, источник удовольствия. Чем больше щели, тем лучше контакт, тем сильнее ощущения. Они обогащают мою жизнь. Все, что я откусил, остается со мной надолго. Так долго, как я захочу. Избавиться от застрявшего шоколада, арахиса или шпината совсем несложно. Приемов существует множество, и я знаю их все. Засасывание. Выплевывание. Высасывание. Вылизывание. Я даже попросил моего дантиста расширить мои щели, но он сказал: «Уильям, время идет, мы не молодеем. Скоро твои зубы расшатаются и выпадут. Одни только щели останутся». Он не воспринял мои слова всерьез, думал, что я шучу. Но я не шутил. Говорят, невозможно быть слишком худым. Невозможно быть слишком худым или слишком богатым. А я говорю, невозможно иметь слишком много щелей. Уильям Дефо в фильме Георгия Добрыгина. Автор Максим Курочкин и Георгий Добрыгин. Ой, я ведь хотел вам еще кое-что показать. Озвучил Александр Берри.